Так, камин готов. Сейчас будет первый розжиг у меня проходить. Этим вот типа дрова, газета, розжигом полил. Не знаю, может бензинчик, осторожнее, чтобы не пыхнуло. Так, во, пошло что-то. Вот она загорелась удачно. Так, это уберем на следующий розжиг. На газу пусть поработает. Так, главное сильно газу не давать, чтобы это не сильно горел. Удачненько горит, работает каминчик. Так, может погреться даже, наверное, от него. Ой, прямо здесь жарко отсюда. Вроде метр два отошел.